Баллада о муромцы. Он спал, рыбак, в окне уже светало, А он все дрых. Багровая рука с лежанки на пол, Как весло, свисала От якорей наколотых тяжка, Русалки, корабли. Морские боги качались на груди, Как на волнах. Торчали в потолок босые ноги, Светилось, мы устали, на ступнях. Рыбак мычал. В тяжелом сне мужицком, и, вздрагивая зябнущая сосна, Вздымалась и дышала смерть фашистам у левого пупырышках соска. Ну, а в окне заря росла, росла, и бубенцами звякала скотина, и за плечо жена его трясла. Вставай ты, черт, очухайся, путина, и натянув рубаху и штаны мотая головой, бока почесывая. Глаза повинно пряча от жены, вставал похмельный муромец Печорский. Так за плечо трясла его жена, оставив штопать паруса и сети. Вставай ты, черт! Очухайся! Война! Когда-то в сорок первом на рассвете. И принимая от нее рассол. Глаза он прятал точно так, повинно, но встал, пришел в сознание и пошел. И так дошел до города Берлина.